Компания «Электромотор» предлагает вашему вниманию сварочный аппарат Deca, модель Decamig 6500. Имеет защиту от перегревания трансформатора, высокую мощность для качественной сварки, плавные предохранители для защиты выпрямителя тока от перегрузок. Технические характеристики. Напряжение сети 400 вольт. Мощность установки 11 кВт. Напряжение холостого хода 44 вольта. Регулировка сварочного тока от 20 до 470 ампер. Вес 106 кг. По вопросам покупки обращайтесь в компанию «Электромотор». Контактный телефон 5 300 38.